детстве бабайка живет под кроватью, а в старости спит рядом. Слушай, мне это завтра надо вставать рано утром. На работу. Ты, может, книжку почитаешь, пока я усну? А потом уже и ты. Да? Чего не так-то? Ну, что ты опять будешь храпеть, я не усну опять. Ну, я. Коль, принцессы не храпят. Принцессы не храпят. Как она это делает?